Здравствуйте, опять Toyota Avensis, теперь с новыми проблемами. Появился скрип в районе генератора. Скорее всего, это сам генератор загудел или заскрипел. Надеялся, что долго ничего не будет после пружин, тормозов. Но вот вылезло опять. Я ездил в Хорватию, туда-обратно, 3500 намотал. Все было идеально, никаких проблем. Машина шла, везла. И вот вчера вечером машина стояла, я ее завел и начало что-то пищать, свистеть. Сейчас мы заведем автомобиль. Вот этот писк, свист. Там у нас генератор находится. Плохо видно его. Короче, сейчас будем смотреть, разбирать, снимать колесо, ослабить ремень. Посмотрим, может появился какой-то люфт, или может быть это все-таки подшипник натяжителя. Мало верится, конечно, но будем смотреть, разбираться. Вот такие вот проблемы появились. Я уже выложил там схему разборки, сборки, ремонт генератора. И один знакомый, у него есть в компьютере книга на русском языке. Я так попытался снять на камеру и выложил. Может быть, кому-то будет интересно. Так, вот что мы выяснили. Сняли мы колесо, сняли немножко защиту. Тут так отогнули в сторону, чтобы сильно не напрягаться. Открутили натяжитель, ролик натяжителя ослабили, открутили его, сняли. Ну и посмотрели, что именно. Оказывается, это муфта генератора, которая вот там стоит. Плохо видно. Вот шкив маленький. Вот это муфта генератора. Так, теперь подлезть, снять его невозможно на месте. Надо снимать полностью генератор. Так, снял я ролик натяжителя. Посмотреть, к какому состоянию. Ну, подшипник более-менее нормальный. Люфт чуть-чуть есть там, миллиметр. Но я его менял не так давно. Так, теперь вот тут вот есть номер. Плохо так видно. Так, я его так продиктую лучше. 6203 DUL1 НСК фирма Япон. Может, кто-то ищут, я на другом ролике натяжителя этого
бура и компрессора кондиционера. Я менял просто подшипник. Сам шкив вот этот стоил что-то 190 евро с подшипником, а подшипник сам стоит в интернете 6 евро. Я заменил просто подшипник и все, и ходит уже знаю сколько. А этот я покупал в сборе вместе с натяжителем. Ну уже давненько, уже 1050 он точно уже проехал. Так, подшипник бодрый, нормальный, еще натолкаю немножко смазки туда. Ну такие вот дела. Теперь геморрой. Так как места тут вообще нету. Сейчас возьму фонарик. С фонариком лучше. Места вообще нету. Открутить я его откручу без проблем. А вот вытащить его, это будет очень тяжело. Придется вытаскивать привод. Попробую еще залезть. Показать. Вот он, генератор сам. Вот натяжитель. Вот там он находится. Такая вот жопа. Короче, не знаю, что буду делать. Выбор, в принципе, небольшой. И либо генератор целиком взять и поменять, так как этот генератор тоже уже прошел 165 тысяч. И неизвестно, какие у него подшипники, и неизвестно, какие у него щетки, и вообще сколько он продержится. А сама муфта и запчасти, в принципе, сама муфта это стоит 70 евро уже. Плюс, если взять все запчасти, подшипники, диодный мост, щетки, и это уже стоит примерно 80 евро. Или генератор за 190 евро. Единственный вот вопрос. Смотрел я генератор уже до этого. Абы я не нашел, какой именно куда. Они есть 70 ампер, есть 90 ампер, есть 130 ампер. Чем они различаются? Номера у всех одинаковые. По 3 номера стоит. Судя по аккумулятору, у меня стоит 75 ампер аккумулятор. Значит, мне может подойти и 90 ампер генератор. Они все одинаковые, все идентичные. Крепление все одинаковое. Так что, короче, не знаю, что буду делать. Ну, как, что буду делать? Буду менять генератор, наверное, целиком, потому что смысла ремонтировать его нет. То же самое, еще ковыряться целый день. Так вот, все-таки надеялся я на этот ролик натяжителя, но ролик, как всегда, живой. Так, сделаем вывод. Короче, нашли мы феллер, где скрипит, где визжит. Оказалось, это муфта генератора. Ну и теперь подумали, порешали и решили, ну я уже до этого и говорил, заменить полностью генератор, потому что по цене или его ремонтировать сейчас, разбирать, ремонтировать, все заказывать, мучиться, ковыряться, долбить, выйдет то же самое, что купить новый генератор. Я в интернете нашел такой же генератор, да, их много там, в принципе, в фирме АТП, как всегда, 170 евро за генератор. Пересылка бесплатна в течение 2 дней после оплаты. Так что следующее видео, наверное, будет по замене генератора. Как, что, почем,
как буду я мучиться. Такие вот дела. Стоит вот у меня такой еще автомобиль мертвый, уже давно стоит, нету техосмотра у него, так что хотел я его тоже заняться им чем-то, но что-то желания нету. Там столько проблем, это вообще не моя машина, а соседа машина. Что-то неохота говном этим заниматься. Своего хватает. Ну ладно, спасибо. До встречи.